И Васильевские тут первая система это хватая визи, это как в Америке. Вторая система это пришел, увидел и начал лечить. Такая система это франко-германская. Парамедики не могут поставить диагноз на догоспитальном этапе. Они всех ихняя задача, всех свести в больницу. Вот можете себе представить, город Запорожье будут принимать только две больницы, 9 и 5. За сутки у нас 600 вызовов. Вот где-то 600 человек нужно завести в стационар приемного покоя. Где мы их будем размещать? Половина людей. Там же идут мир иной. Вокзал, Америка. чемодан, вокзал, Америка. Инициативно выступили перед Кабмином что в Запорожской области против тех изменений, которые грядут просто уничтожением скорой помощи. Я также инициативно выступил и подписал письма на всех губернаторов Украины, чтобы мы тоже активизировали эту работу для того, чтобы открыть глаза, для того что некоторые вещи идут просто напросто в тупик с пониманием с профессиональным коллективом. все те требования и наработки, которые профессионалы скорой помощи наработали, я просил бы, чтобы мы тоже их получили, и мы и на ассоциации городов поднимем этот вопрос, и также э, хотелось бы поучаствовать и понять, а во что же хотят превратить скорую помощь.